Ой, блядь! Ёб в рот! Да все! Дебил, еб... Ладно... Лучшие песни на лучших местах. Parkway busy, Brookfield down to the Alm Block, leaving really Hunt Club this afternoon. South on Prince of Wales, busy at times from Meadowlands down to Hunt Club as well. You'll sort of pick up speed after Fisher because it gets the two lanes there, so improves heading to the south end. Let's see, Hunt Club Road is backed up eastbound to Prince of Wales, westbound at Riverside, a bit busy in the west end as well at Forthbrook. South end Albion still from Leicester. Незнакомый гость, я без шанса блин, твой взгляд и миленький хвостик стой. Она просит меня, я пою, и мы плывем на корабле среди сотен тысяч кают. Его шатает на волнах, и мы счастливы в этом шторме, зная этого завтра. Концерт по вашим заявкам в Авторадио продолжается. Итак, здравствуйте, Авторадио. Привет моей сестре, хороших Марине в город Моздок. От брата Бориса, сестричка, удачного дня тебе за рулем. Спасибо. Так, дальше. Здравствуйте, Авторадио. Поставьте что-нибудь лирическое для моей супруги Платоновой Вероники. У нас сегодня 32... Все нормально, Наташа. Блин, так разгоняешься. У тебя ум-то есть? О, motherfucker. Полчаса лучших хитов 90-х годов. Рекламу и разговоры на радио Юнита. Сразу много обогнать. Ну так где там? Сука! Ну, не...
Его унесло, что ли? Ушел в лес. Выглядите, какого цвета волосы. Главное, чтобы манеры и характер подходили тебе полностью. Вы встречаетесь с перебитыми сердцами и жизнями. Бля. Yeah.